Здравствуйте, добрый вечер, дорогие мои мужчины. Сегодня я хочу восполнить пробел касательно вас и сделать расклад именно для вас на тему, что на сегодня у крестового короля и кто к нему стучит. Думаю, что здесь мы все одинаково хотим знать наше настоящее и будущее. И каждый из нас заслуживает счастья. Если мы здесь находимся, значит, нам нужно сейчас, в этот момент, что-то узнать, что-то услышать. Сейчас я хочу, чтобы крестовый король, наш дорогой мужчина, здесь не важно, сколько вам лет, это абсолютно обязательный вариант, вам нужно только будет смотреть на мои руки и на мою колоду. Смотрите, думайте, что бы вы хотели. Вы, крестовый король, ваше имя. Скажите год, дату рождения. А я начинаю. Крестовый король, крестовый король. В мыслях больших, в мыслях, крестовый король наш дорогой. Вы не обижайтесь, если я буду говорить мальчики. Мне так проще, потому что у меня девочки и у меня мальчики. Крестовый король сейчас, у него был крупный разговор, неприятный, очень неприятный, с червовым королем. С червовым королем, с его очень, будем говорить, даже как бы верностью, доверием, как бы это даже не друг, лучший друг. Вот. И сейчас дальше. Возможен вариант, что проиграется, потому что сильно здесь красиво выпало. Две карты, которые мне говорят, а говорят-то мне они о любви. Поэтому здесь возможен вариант, что у крестового короля был крупный разговор с женщиной, с его любимой женщиной, с червовой дамой. И, ну, также ж точно, и она его любит, была у них и любовь, и еще, будем говорить, очень прекрасная постель. Это было, а будет. В ранней дорожке будет у нас эта же дама. И он с ней будет разговаривать. Это в ранней дорожечке. В ранней дорожке. И в ранней вечерней дорожке он содержит еще и ребенка. Он думает за ребенка. Если у кого ребенок есть, то это будет проигрываться ребенок. Потому что здесь может быть проиграться и какой-то молодой друг. Но все-таки так близок он сильно к червовой даме, что, возможно, это просто ребенок. Но мы сейчас все рассмотрим, все посмотрим, потому что сразу в первичном варианте расклада, конечно, мы не сможем понять, кто там у нас, ребенок или это друг. Мы сейчас посмотрим. Если какие-то у нас финансовые движения пошли с другом, то, соответственно, это не может быть ребенком. Под сердцем, на сердце. Было. Будет. Вот так. Пустое.
Пустое было бубновое свидание, это было, повторяюсь, это было. Это было, и это в голове у него, у нашего, не у него, а у вас, крестовый король. Значит, было крестовое свидание свое с бубновым свиданием. Оно было абсолютно пустое, абсолютно. То есть общение было, но толку оно никакого не принесло. Вот, хлопочетесь вы, хлопочетесь вы и ударяетесь за какой-то дом. За какой-то дом это будет. За какой-то дом и благородного короля. Вот так вот у нас хорошо падает. Значит так, хлопочетесь, ударяетесь за благородного короля. Вы понимать должны, что такое у нас и кто такой благородный король. Это может быть ваш начальник, это может быть судебный какой-то человек, это может быть полиция, это может быть врач. Это кредитная история. Это все, что угодно может быть. Тут может быть и военкомат, тут все, что угодно может быть. Вот из-за этого вы получаете благородного короля, вы получаете удар. Мой вы хороший. Угу. Угу. Так. И это у нас карты на сердце. Была болезнь. Вы знаете, такая болезнь была за крупный разговор, за скандальный разговор. И вот этот разговор у нас падает именно за червову или же с червовой дамой. Но я вижу, так вот как я вижу, ребяточки, то у вас к ней любовь. Вот, и любовь, она у вас и есть, и она у вас совместная. Содержите надежду этой дамы. А надежду это значит, что вы все-таки думаете, что она на вас надеется. В ранней дорожке у вас была бубновая дама. Была бубновая постель, бубновая любовь. И я вам скажу, что у вас был с червовой дамой разговор неприятный до слез за вот эту бубновую даму. Это был. Будет, мальчики, будет у нас в собственном доме собственная надежда. Зло, Боже, зло, удар через благородного короля. И из-за казенного дома. Угу. Что-то нам казенный дом это у нас же идет опять же больница, это у нас может быть и работа, мы все это понимаем. Все, что касательно вот такого вот дома, государственные структуры, это все у нас удар. Идет удар, это возможно банки, ну в общем все, что угодно может быть, какие-то госструктуры. Из-за этого идет зло и удар. Вы сейчас поникшие, вы втайне храните деньги. Я так понимаю себе, что за них и идет переживание, за вот этих денег. Так оно и есть, мальчики, так оно и есть. Вы втайне храните эти деньги, и здесь как бы и есть за них то, что вас зажимает, очень зажимает. Не чувствуете свободу, потому что вот это как деньги с казенного, за казенный дом, и удар, и благородный король. И вот этот вариант вас волнует, потому что это что-то идет еще касательно денег.
Мы сейчас посмотрим все. На сердце у нас неожиданно известие через червовую даму, вот это вот наша дама. Вот, через червовую даму получаем неожиданно известие в вечерней дорожке. Интерес ее содержим такие интерес, да, и содержим все же ребенка. Это у нас падает ребеночек. Опять же, ребята, смотрите, это не обязательно у кого-то, это мальчик, девочка, это вообще не существенно, это ребенок. Сейчас я хочу еще раз смотреть, как у меня здесь легла карта, как у нас дамы легли, как они разложились здесь. Надежда на собственный дом, а в собственном доме у нас разговор, червовый разговор за бубновую любовь в постель. Какой-то там вариант у вас не очень приятный дома. Так, и в ранней дорожке была бубновая дама. То есть, будем говорить честно, вот если так, положа руку на сердце, что у вас есть и то, и другое. А вот мы сейчас посмотрим, потому что вижу, что вот душой вы идете все равно к червовой. Вот душой вот вы все равно и надежду, но я буду говорить честно, она то же самое к вам. Она вот, как вы ее содержите, так и она вас содержит. Тут не дать, не взять. Мальчики, быстро загадывайте желание. Самое сокровенное желание, оно у вас сбудется. Быстренько, пока я не убрала эти карты. Смотрим на эти карты и загадываем желание. Вот они. 4 туза. Теперь я расскажу дальше, что они у нас делают, эти 4 туза. Загадали желание, пусть оно исполнится. Из казенного дома ждете бумаги, а в собственном доме ударяетесь. Неприятность, просто неприятность у вас в собственном доме. Но я хочу сказать, все равно неприятность это из-за бумаги, из-за какого-то известия. Это может быть как какие-то документы, это может быть так же, как и сообщение, известие, от кого-то сообщение. Вот это у нас идет, но все равно касательно казенного дома. И это будет все в собственный дом идет. Вы вот все приходите домой, и все, душа разрывается, душа болит, а сердце плачет. Что наши денежки здесь делают? Очень сильно хочется посмотреть, как они себя чувствуют. Денежки, денежки отходят. Ага. В интересе червовой дамы эти денежки. Именно в червовом интересе эти деньги. Дальше. Так хочется донести, чтобы вы все поняли, каждую карту, потому что иногда мне кажется, что я не термином своим говорю, а оно не доходит. Поэтому вы, пожалуйста, пишите, как оно вам откликается, что бы вы хотели, какой бы вы хотели там расклад, что бы вы хотели услышать, мальчики, потому что обращаюсь сейчас именно к вам. Так, уходит наша и бубновая дама, и червовая дама. Уходит у нас любовь и та, и бубновая, и червовая. Я так смотрю, дорогие мои, что
у вас здесь идет как бы настолько душевная травма, как бы даже как не физическая уже болезнь. То есть вы настолько распереживались, что вы уже заболеваете. Дорожки уходят ваши вечерние и ранние. Вы вообще весь в дорогах, весь в дорогах. Но дальние я не увидела. Слезы, елки-палки, опять слезы через свое свидание в душе, пустота. Вообще-то я жду за женщин разговор, а мы сейчас за ваши переживания только рассматриваем. Вот крупный разговор с червовой дамой. Злитесь вы на свою надежду, что вы такой вот неугомонный, что вы все-таки надеетесь, надеетесь, надеетесь. И вот надежда умирает последней, это с этой оперы. И злитесь вы на эту надежду, на свою. То есть практически на самого себя и злитесь. Хлопочетесь попусту бьетесь, как рыба об лед. Я сейчас посмотрю, что у нас остается. Да, карта 4 карты, это карта одиночества. То есть на данном этапе, я смотрю, вам сейчас пока ничего и никто не нужен. У вас сейчас какие-то свои дела. Вот даже если мы сейчас думаем о женщине, конечно, это еще не закончился расклад, еще все впереди. Вот. Но на первом этапе, в общем-то, больше у нас проблем с бумагами. А женщина идет тоже к вам. Червовая женщина идет. Но вы ее знаете. Кстати, стучит гримит, это у нас как раз и идет. Это червовая женщина по одной причине, потому что вы ее знаете, и вы к ней очень хорошо относитесь. Препятствует вечерняя дорога. Удивляет свой разговор. Одиночество, собственный дом. В собственном доме вы чувствуете себя одиноким. Тревожит крупный разговор и болезнь. Успокаиваетесь с хлопотами червовой дамы. Все время стараемся смотреть на карты, думать именно, загадывать. Ничего лишнего, вот, которое извне, не приносить, а вот именно думаем, потому что расклад считайте каждый под себя. Для вас неожиданно то, что вы ждете, не чаетесь и ждете деньги, будут вам деньги в вечерней дороге, в вашей дороге будут, то есть это не то, что вам принесут их на дом, нет, это по вечерней дорожке будет ваша дорога, и вы получите деньги. Для дома у нас. А вот для дома у нас хоть убей, ну что сказать. Ну падает червовая дама со своим разговором. И опять ребенок. Ну вот хочешь, не хочешь, но есть ребенок здесь. Было. Да, была болезнь через собственную надежду, через собственный разговор. И елки-шпалки, опять же, этот вариант идет через червовую даму. Вы переживали, волновались. Это было. И будет в собственном доме ее интерес.
будет крупный разговор, но крупный разговор этот не будет скандальным. Рядышком те карты лежат то, что надо. Этот разговор не будет скандальным, этот будет разговор более успокоительным. Я хочу сказать, что здесь немножечко и вам нужно гнев на милость уже сделать, потому что нужно немножечко как-то друг с другом уже уметь договариваться. Тем более, если, честно говоря, у вас к ней такие отношения и у нее к вам. Злитесь вы на бубновое свидание. Бубновое свидание – это бубновой нашей дамы. Ну, мальчики, девочки, я хочу сказать, что сейчас аж закрутила карту, хотела понять, что это у нас такой вариант. Ну, вот возрадуйтесь, ну, есть такое у нас, есть. У нас есть и зло через бубновое свидание, и удар, и удар. Хочу понять, кто наносит его. Неужто это бубновая дама? Для вас червовое свидание. И вот. Что-то связано с этим свиданием, у нас идут и денежки. То есть как-то оно все взаимосвязано. И опять же вечерние дорожки. Для дома, для дома ее любовь, лично она, лично ее разговор. Мамочки мои родные, мальчики мои дорогие, у вас прекрасная карта идет с этой дамой, именно с червовой дамой, именно. И она вас очень любит. Было. А вот был бубновый разговор, бубновое свидание, болезнь была, потому что разговор у вас был совместный с бубновой дамой, и был он неприятный, он был у вас скандальный, крупный разговор. Угу. Да. Сердце успокаивается сердце. Что ж я вас так понять-то не могу, что ж я вас раскусить не могу, как в фильме, да, не надо меня кусать. Вот здесь получается и карта прекрасная, и прекрасная червовая дама все вас любит, и вы ее как бы любите, и хорошо здесь падает, но сердце успокаивается. Все равно бубновая дама не дает-то старику мне покоя. Все равно бубновая дама со свиданием, со своим, понимаете, все тук-тук-тук в дверь. Злитесь на нее и злиться будете, потому что она еще какочку принесет. Но я вам скажу, и ударчик будет. Вот через кого я еще и думала. Через кого у нас будет ударчик? Я говорю, подождем. Вот мы и подождали. А через бубновую дамочку у нас-то и будет ударчик. Но сразу скажу, даже не реагируйте. Ну никак не реагируйте на нее. Потому что попусту и этот удар, и ее любовь, и ее тук-тук в двери. Имеется в виду душевные двери. Так что здесь у нас она идет пустая. Давайте смотреть дальше. Мы помним, да, что мы желание загадали в первом раскладе. В собственном доме, мальчики, у нас будет выпивка. Немножко попьем. Ну что, и это надо, это нужно снять стресс. В червовом интересе денежки. Правильно я говорю, то есть червовая карта с этими денежками, они как-то вместе, очень вместе рядышком выходят. И еще скажу, как-то червовая дама не идет отрицательно к вам. Она идет положительно, ну уж по крайней мере не выпала с ударом, как выпала у нас бубновая дама. Папа, что там у нас? Ага. Пустые хлопоты, душа болит и сердце плачет. Так. И ее свидание, и бубновой дамы, и червовой дамы свидания уходят, отходят. Собственно.
чувственный разговор. Нет, неправильно. Да нет, правильно все делаю. Вот так надо. Крупный разговор у вас будет, скандальный разговор. Через свою надежду зло. Очень хочу посмотреть, чем вы останетесь. 9, 9. Вечерние дорожки. Вечерние дорожки у вас. Червовая дама. Какой-то друг. Друг. И я вам скажу, ну, выпивка падает. Ничего не сказать. Падает выпивка. Она даже как-то вам и неожиданно падает, эта выпивка. Смотрим дальше. И на всем этом времени, что идет расклад, мы наблюдаем что? Червовую даму. То, что мало что хотите вы, то, что она к вам как хочет идти. Шествует вам ее свидание. Ну, что сказать вам тут, мальчики, девочки. Это тут вообще просто, будем говорить, что девочка влюблена в мальчика, а мальчик влюблен в девочку. Не чаетесь вы интереса, интересуетесь бумагами, деньгами. Так, уходит наша дама перебивает бубновую даму, червовая дама. Ребятки, давайте обратим внимание на свое здоровье. Вот если бы это просто одна карта выпала, я бы ничего не сказала. Это выпивка. Но здесь падает карта еще с вашей постелью. Поэтому я хочу сказать, я имею право сказать, что здесь нужно обратить внимание на свое здоровье, на нервы, на голову. Возможно, у кого-то сахар. В общем, прошу как-то проконтролировать себя и перестать нервничать. Ну, попейте успокоительные. Ну, что-то, потому что так переживать тоже нельзя. Вы знаете, я вам скажу честно, вот здесь я как вижу, я вижу, что ваши мысли за ребенка. Если это у кого-то есть дети, то это ребенок. Я твердо могу сказать. Если же это у человека нет детей, значит это его друг, но возрастом помладше. Остаетесь вы, мои вы дорогулечки, остаетесь вы с червовой дамой, и любовь к ней, и любовь, и признательность, и ее свидание, и ее хлопоты. В общем, хорошая карта, но при этом говорю, что еще идет бубновое свидание. Бубновое свидание, вы с ней, с Бубновой, еще будете вести разговор. Будете. Но вот как-то, вот знаете, все это постепенно пока уходит на нет. Еще скажу, что вижу по этой карте. Я не вижу чувственности от Бубновой дамы к вам. Ну, не вижу. Ну, нет. Если больше семейная карта идет с червовой дамой, то вот так оно и есть. Вот червовая дама и к вам близка, и вы к ней близки, и вы более расположены к ней. Поэтому я понимаю, что как бы ну, на двух стульях одной попой не усидишь. Вот. Но не нужна, вот, ну не нужна.
Одна из них просто не нужна. И это у нас, сами поняли, кто. Это у нас, естественно, бубновое свидание. Я благодарю вас за то, что вы меня слушали, за то, что вы были со мной. Если кому-то расклад пришелся по душе, я очень прошу, ставьте лайки, подписывайтесь. Я всегда с вами, стараюсь каждый день выходить. Еще пишите, комментируйте, какой бы вы расклад хотели, наши мальчики, не только же девочкам гадать. Вот. И будем вместе рядом, все проблемы свои как-то решать и как-то друг другу помогать. Всего доброго вам, до новых встреч!